Друзья, всем привет! Сегодня поговорим о новых динамических наушниках от компании EPZ стоимостью $56. Приходят наушники в очень приятно оформленной коробке. Здесь имеется логотип компании и название этой модели Q5 Pro. Причем видно, что старались заполнить прям каждое место на коробке. Например, тут есть серийный номер и QR-код, который можно отсканировать. А здесь уже нанесли небольшой график частотной характеристики наушников. А тут уже указаны все технические характеристики и еще более масштабно расположили график АЧХ. И за звук в этих наушниках отвечает один динамический драйвер диаметром 10 мм, чувствительность составляет 109 дБ, и они получили сопротивление 24 Ом. Теперь давайте рассмотрим комплектацию более подробно. Наушники, кабель с коннекторами 2 пин и штекером на 3,5 мм джек, фирменный хорошего качества кейс, набор силиконовых амбушюр, инструкция по использованию наушников, сертификат качества и тряпочка для протирки наушников. Наушники очень небольшие, выполнены из медицинской белой смолы в моем случае и имеют металлическую вставку с медным окрасом и логотипом компании. И рядом находится небольшое вентиляционное отверстие, а тут располагается стандартный разъем 2 пин для подключения кабеля, а на внутренней части находится надпись Q5 Pro и небольшая маркировка канала. Правый и, соответственно, левый канал. И рядом с этим небольшим медным звуководом располагается отверстие для компенсации. Звуковод тут, кстати, небольшой по длине и ширине, но имеет вполне хороший выступ для лучшей фиксации амбушюр. Особенно мне понравилось использовать наушники с фирменными амбушюрами EPZ M100. Ну и сидят в ушах эти наушники довольно хорошо, несмотря на их необычную форму, а использовал я их с комплектным кабелем. Он может на вид и простоват, конечно, но свою функцию выполняет, особо не путается, да и в удобстве показывает себя отлично. Ничего нигде не давит, в общем, пользоваться им с наушниками можно без проблем. Да и радует, что к источникам наушники не сильно требовательные. Например, я использовал их с новым очень классным ЦАП-усилителем EPZ TP35, и на него обзор тоже скоро выйдет. И это действительно шикарный аппарат за очень небольшую стоимость. Можно сказать, идеальный вариант для этих наушников. Ну а приобрести динамические наушники EPZ Q5 Pro вы сможете прямо сейчас на AliExpress в официальном магазине компании EPZ, и здесь они сразу доступны будут вам в двух расцветках. В черной и в белой, как в моем случае. И да, вы сразу сможете выбрать кабель, который будет вам необходим, с балансным подключением на 4.4 или с обычным на 3.5. Ну а теперь давайте поговорим о том, как звучат динамические наушники EPZ Q5 Pro. Вот так выглядит их график частотной характеристики. У них есть усиление низких частот почти на 10 дБ с довольно плавным переходом к области нижней середины, и далее уже все плавно переходит к более выделенной почти на уровне низких частот области верхней середины, которая здесь выполнена прям четко по Харману. Но и высокие частоты тут тоже нам протянули, насколько это было возможно. Тут есть небольшие пики и ямочка компенсационная на 10 кГц и уже плавный спад после 15 кГц, что в целом для динамических наушников является уже в неком плане нормой, и такое мы уже с вами видим не первый раз. Теперь давайте разберем звучание этих наушников более подробно. Эти наушники в первую очередь впечатляют достаточно плотными, я бы даже сказал, сочными по восприятию низкими частотами, способными удовлетворить даже самого искушенного меломана, но не басхеда. Прошу заметить, бас здесь глубокий, насыщенный, с отличной слышимостью сатурации и дисторшена у гитар, а мидбас имеет вполне хороший вес и текстуру, что дает ему выразительную плотность в большинстве музыкальных композиций, но
без какой-либо излишней доминации над средним диапазоном, что очень важно. И даже при воспроизведении тяжелых и перегруженных басовых партий сохраняется тут естественное ощущение глубины и общей прозрачности в звучании, и особенно приятно звучат партии контрабаса или бас-гитары, и радует, что бас тут четко контролируется, что позволяет нижней середине звучать максимально разборчиво и чисто, без какого-либо размытия или эффекта мутности, и именно это делает низкие частоты в этих наушниках приятными как для ритмичных композиций, так и для более насыщенных басом музыкальных жанров, как электроника. Единственное, я бы все-таки хотел получить тут более выделенную атаку, но учитывая, что это все-таки недорогие наушники, то в целом тут все в рамках нормы. А вот средние частоты здесь довольно энергичные по своей подаче, с заметным таким даже добавочным драйвом, так как звучание здесь точно нисколько не сухое, не мониторное и даже чуть более, я бы сказал, окрашенное, наверное, чтобы просто угодить большинству слушателей. И вам было действительно приятно прослушивать музыку в более такой эмоциональной манере. Все-таки ведь не все хотят слушать просто ровное и нейтральное теплое звучание, без какой-либо добавочной энергии и жирка. Для этого есть другие наушники, например, Клин из предыдущего обзора. Я думаю, что большинству слушателей как раз и зайдут именно вот такие энергичные и более резвые по своему характеру наушники. Но отмечу, что не перегруженные в области верхней середины и без какого-либо вычурного акцента здесь, что особенно будет ценно для любителей женского энергичного и слишком экспрессивного вокала и акустических композиций. Вокальные партии в этих наушниках звучат очень живо и естественно, а тембр инструментов передается довольно точно, да и разделение между планами остается четким и разборчивым. В этих наушниках, как по мне, абсолютно адекватная локализация инструментов в пространстве и очень даже хорошо и понятно, что где откуда играет. Нету никакой зажатости и вот этой скомканности. Да и как по мне, эти наушники хорошо передают различные тональные особенности и изменения, не упрощая как-то прослушивание различных микронюансов музыки, но и не добавляя излишней резкости в звучании, так как именно это обеспечивает приятное и довольно музыкальное и увлекательное восприятие средних частот. Да и инструменты тут слышны отчетливо, что особенно ценно в насыщенных композициях, где будет важно, так скажем, не потерять душу и телесность в звучании. А высокие частоты в этих наушниках довольно чистые и слегка акцентированные, но без излишней светлости, а только для того, чтобы просто аккуратно донести до вас и подчеркнуть необходимые детали и небольшие микронюансы, но без какой-либо резкости или колкости и странного тембра. Самый верхний спектр тут достаточно ясен и детален, с умеренной техничностью и аналитикой, поэтому на выходе создается очень хорошая воздушность и открытость в этом диапазоне, которая как раз и вносит особую утонченность в музыку, да и радует, что нету никакой тут зажатости, несмотря на то, что высокие частоты затухают после 15 кГц. Тарелки и перкуссия звучат естественно с отличной детальностью, при этом атака остается довольно четкой и мгновенной, а послезвучие плавным и естественным, без размазывания и лишней агрессивности в звуке. В этом диапазоне эти наушники хорошо сохраняют баланс между яркостью и мягкостью, не приближаясь к резкому тону, который как раз мог бы утомлять уже при длительном прослушивании. Это особенно заметно в джазовых и классических произведениях, где нюансы звонких инструментов раскрываются многослойно и живо. Да и наушники также приятно удивляют своей способностью передавать высокочастотные гармоники. Например, хочу отметить, что флейты и скрипки имеют заметно так выраженную бархатистую текстуру и глубину, что особенно будет ценно для тех, кто предпочитает богатое и текстурное звучание с прослушиванием всех этих моментов. Ну а звуковая сцена в этих наушниках воспринимается как достаточно открытая и объемная, с хорошей глубиной и разделением планов и инструментов. Наушники очень уверенно формируют пространственное восприятие, где каждый инструмент находится вот прямо на своем месте, что позволяет слышать детали и различные тонкие нюансы. И при прослушивании создается ощущение,
живого присутствия в вокальных композициях, где можно даже ощутить вот именно вот эту широту сцены и восприятие, будто ты сам находишься на каком-то живом концерте. В общем, звуковая картина в этих наушниках хорошо сбалансирована и позволяет насладиться даже более сложными произведениями, сохраняя естественное восприятие, где звуки не сливаются в одну такую скомканную непонятную массу, а остаются структурированными, раздельными и, самое главное, четкими. А вывод у меня получился таков. EPZ Q5 Pro — это отличные динамические наушники, которые за свои деньги предлагают хорошую комплектацию, приятный внешний вид и удобство использования. И, конечно, знакомую для многих аудиофилов энергичную драйвовую подачу звучания с довольно текстурным и весомым басом, прозрачной теплой серединкой и крайне детальными и техничными высокими частотами с хорошим разделением инструментов. Ссылка на покупку наушников находится в описании и в закрепленном комментарии под видео. Спасибо всем за просмотр, с вами был IC Genius, всем удачи и пока!